Всем привет, мои друзья, подписчики. Сейчас я вам покажу, какой я сделал западок. Западок. Обычная сетка, только не помню ее размер. Такой деревянный поддон. По бокам здесь. С двух сторонам прибил штапик. Делал ручку. Вот такая вот стяжка. Вот такая у нас дверька. Вот. Взял вместо пружины рыболовную резинку. Вчера в интернете смотрел, как это делать. Так и ничего не понял, как это делать. И увидел на одном видео рыболовная резинка была. Механизм вообще другой был. И думал, не взять ли мне. Ну вот. Взял прицепил сюда вот на заднюю и сюда завязал. Потом думал, как еще это сделать, чтобы закрывался. Ну вот и придумал. Вот здесь вот такая вот палочка. И вот на эту палочку я думаю, что закрепить картонку и сюда зерно кидать. И вот смотрите, как она будет работать. Кстати, дверь еще закрепил на стяжке. Вот. Смотрите. Такой вот шайба. Легче зажигалки. Смотрите. Вот такой вот механизм. Сейчас покажу, как открывается. Как завязывается. Разжается. Это значит, она вот так оттягивается. Вот, оттянули. Туда вот эту вот палочку ставили. Оставили. Вот эту такую палочку берем. Ставим. Раз. Палочку. Выставлять его, конечно, туда. Сейчас, минуточку, я покажу, как я ее зарядил. Ну вот, все, я ее зарядил. Вот она в рабочем состоянии. Дверь не так. Ну вот. Вот получается вот эта вот палочка. Она встает на сетку. Вот эта палочка держит дверь и упирается в эту палочку. Ну вот еще раз покажу колечко, как она работает. Смотрите. Промазал. Раз. Захлопнулась. Вот такая вот ловушка для ловли птичек. Всем пока, до новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока.